Привет! Меня зовут Алина. И сегодня, видимо, деда похакает, это у меня как раз посетился. и это было срочно очень. Я хочу увидеть для вас конкурс на четыре настоящих бриллианта, потому что четырёх бриллиантов, да, уже скоро. И должен быть такой конкурс. В конверте должен лежать рисунок, обмен, пожелания мне, и, может быть, подарок, но это не обязательно. И будут места, конечно же. Первое место последнее место, и будет и 5, или пять, или четыре. Пять, только или или четыре. Если я не ну, последнее место будет вот такой вот цель. штучка, оторочка, можно использовать или как киндершу на полку, или что-нибудь такое, Может. Так, остальные места будет вот такой вот, вот такие вот кулончики. Сердечко и Штучки, штучки. Штучки. Вот, вот, я, вот. я один не извините, это шум. Вот такое сердечко или вот такое вот. Да. Они прикольные вообще. Вот смотрите, как смотрите на ручи, если нет, никого не лучше. Но не видно, они, они вообще прикольные. Особенно сердечко. Потом будет также номинирована группа третье, второе место, которое номинированное вот таким вот браслетом. Синечка. Гляет такой. Здесь такие бусики на здесь Вот такой вот кофейничка плетеная здесь на завязочках и я его вот, только купила и на море еще давно но я им не пользовалась и а в какую-то сторону и писание настоящее минимированное, от зависимости от, от подарков. Все, всем всем спасибо за просмотр. Я жду ваших писем. И если вы не знаете мой адрес. Он будет в внизу. Подписывайтесь, пальчики вверх. Пока.